Доброго ранку, я вам кажу вже з нашими наступними гостями. Так, сьогодні у нас у гостях Людмила Леонід... Леонідівна-Страдічук, це директор навчально-виховного комплексу номер 15 та Бурова Вікторія, це заступник директора з навчально-методичної роботи. Доброго вам ранку. Добре, добре. Сьогодні наша тема буде експеримент, так, ще онлайн-конференції і книга, яку ви випустили. Дуже багато сьогодні питань так до вас буде. Хочеться почати одразу ж напевно навчально-виховного комплексу. на практической конференции, так, яка у вас пройшла. Яка тема была, кто принимал участие? Питання напевно, до вас, Людмила Леонидовна. Ну, я, наверное, начну с того, что э, конференция была посвящена инновационной деятельности учебного заведения. А любая инновационная деятельность, экспериментальная деятельность — это движение учебного заведения прежде всего вперед. Э, опыт уже педагогической работы показывает, что изменения эти происходят не одноразово, а в системе это длительный, очень трудный э, поисковый путь. Я хочу остановиться на событиях, которые связаны прежде всего с с школой номер 15. Вот в 1998 году наше учебное заведение получило статус первых-третьих ступеней после неполной средней школы. Мы находимся в центре города, и, наверное, Корифея и Херсона знают, что нам было очень трудно завоевать тот имидж учебного заведения, потому что вокруг нас находились уже учебные заведения, которые имеют достаточно высокий рейтинг. Мы принимали участие во всех конкурсах. Мы мы делали все для того, чтобы наши дети почувствовали себя достойной личностью. И я приведу некоторые факты, которые связаны с историей школы. По достижениям, это 2007 год, мы первое учебное заведение, которое открыло лабораторию передового перспективного опыта библиотечного автоматизации библиотечных процессов. Тогда у нас впервые появился и компьютер, у нас впервые появилось подключение интернета и, соответственно, Марсоловская программа. Вторым таким победным шагом в жизни нашего учебного заведения, это прежде всего было заключение угоды с Академией наук. В лице Островерховой Надежды Михайловны, это профессор, кандидат педагогических наук, мы заключили году по внедрению инновационных технологий. В 2008 году педагогический коллектив был награжден грамотой местной управления за инновационную деятельность. В 2009 году школа приняла участие в конкурсе, в областном конкурсе школы Херсонщины и завоевала призовое место. В 2009 году мы получили впервые, наверное, единственная школа в Украине, решением заседания лаборатории управления учебными заведениями Института педагогии Национальной академии наук звание школа высокой педагогической культуры. Такого еще нигде нет. Прежде всего это звание нас обязывало. Обязывало к творческой деятельности, к развитию, и мы продолжали инновационную работу. В 2013 году мы победили в конкурсе школы Херсонщины 2013 год, и 2014 год – это год для нас очень весомый, Почему? Потому что это еще одна ступенька к созданию имиджа нашего учебного заведения, к его совершенствованию, потому что мы в октябре месяце получили, э, изменили статус, и у нас э, был организован э, уч Херсонский э, навчально-выховный комплекс, дошкельный начальный заклад, закальная свитня школа первых третьих ступеней номер 15 Херсонской Мисской Рады. Что собой представляет сегодня учебное заведение? Прежде всего, это э, Учебное заведение, которое выполняет плановую наполняемость. Это учебное заведение, которое достаточно высоко держит свое рейтинговое положение среди учебных заведений. У нас педагогический коллектив стабильный и высокопрофессиональный. Почему? Потому что наши учителя принимают участие в конкурсах различного вида. Хочу сказать, что это уже определенные традиции, это определенные уже успехи прежде всего детей. Почему? Потому что увеличилась активность детей. Это и победы в Олимпиадах, это победы в Малой Академии наук. И э, все сделано для того, чтобы было комфортно ребенку. Вот я к чему веду, зачем нам инновационная работа? Прежде всего мы работаем на ребенка. И когда в единстве родители, учителя и дети, то тогда есть хороший позитивный э, результат. Вот актуальное значение инновационной работы, потому что она является одним из видов создания комфортных условий для ученика. Но у меня такое питание до Виктории Володимировне. Вы даже молодой заступник, так? Что вы уже стигли сделать на своей посаде? На своїй посаді я встигла вже зробити. Я зустрілася особисто з Надією Михайлівною Островерховою, яка координує дослідну експериментальну роботу в нашому навчальному закладі. 18 грудня на міському рівні ми провели звітну онлайн-конференцію за результатами дослідно експериментальної роботи. На цій конференції були присутні представники управління освіти. Це Жорженко Наталія Сергіївна та Верещака Тамара Юрівна. Представники батьківської громади закладу, а також заступник методичного кабінету, це Волкова Тетяна Георгівна. Таку рекомендацію провести онлайн-конференцію нам дала Тамара Юрівна. Це вперше в нашому місті. За допомогою програми Скайп ми мали змогу поспілкуватися і перед нами златувалася Надія Михайлівна. Ну, а взагалі, а хто координує цю досвідну експериментальну роботу у вашому навчальному закладі? Досвідну експериментальну роботу координує особисто Надія Михайлівна. Вона є головним і провідним спеціалістом лабораторії управління загальноосвітніми навчальними закладами інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. На міському рівні координує нашу роботу. Сектор інноваційних технологій при управлінні освіти Херсонської міської ради. З 60 шкіл міста 33 школи здійснюють дослідну експериментальну роботу. Це експериментальна робота як вих... з виховної роботи, науково-практичної, а також здоров'я зберігаючих технологій. Експериментальна робота є різноманітною. Ну, взагалі, Людмила Ле Леонідівна, у вас такий багатий досвід, так у вас так багато досягнень. А, ви вирішили тому надрукувати свою книгу. Так, що в ній міститься? Да, действительно, это прежде всего вот такие учебные пособия, и у нас проводится это в системе. Почему? Потому что первый посебник был создан еще в 2009 году организационно-педагогические умовы формирования технологичной культуры коревника школы. И второй посебник мы выпустили уже в 2014 году, и на онлайнской конференции мы презентовали его организационный механизм проводжения державного Стандарту загальную и среднюю осветим. Это авторская книга. Почему? Потому что а, здесь и а, представители Академии наук и прежде всего а, практические уроки 15 а, чл, учителей нашей школы. Здесь а, разработки учителей и начальной школы по внедрению державного стандарта, учителей средней школы. Это а, практическое пособие для учителей. Почему? Потому что каждый учитель может использовать в работе это, это, это тут У нас есть телефонный звонок, чтобы нас хотят приєднатися наши телеглядачи. Доброго ранку. Доброе утро. Меня слышно, да? Так, так. А у меня такой вопрос наивный. Вот вы представители школы, я смотрю, что у вас большой опыт. Сейчас у нас такое деяние, которое выражается в реформе образования. В России называется учреждения учебные образовательные у нас называется начально-методичный комплекс. В школе, где может быть, так сказать, отдел детских садов. Почему, как вот на ваш взгляд, вы как человек с огромным стажем и, наверное, очень талантливый по вашему выступлению, вы считаете, что это нормально, что школа должна называться Ну вот были раньше, я школа, университет. Как относится к этому вот педагогическая среда нашего города? Почему педагоги не поднимают эту проблему? Ведь не в этом же реформа. Спасибо. Дякую вам за Спасибо. Педагоги поднимают, потому что начальный выходный комплекс мы не первые уже в Херсоне, потому что есть у нас и девятая бывшая школа, а сейчас начальный комплекс и 56-я, есть опыт работы в этом плане. Я считаю, что вопросы преемственности в таких учебных заведениях ставятся во главу угла. Почему? Потому что ребенок идет уже в первый класс, подготовленный. Мы знаем тот контингент, который мы набираем. Мы знаем, прежде всего, и родительский состав, Почему? Потому что связь с родителями имеет сейчас очень важное значение. И э, учитель уже знает своих детей, а дети знают учителя и решаются очень многие проблемы. Учитывая, что обстановка очень э, тяжелая, то каждый ребенок должен чувствовать себя комфортно. Он должен идти в учебное заведение с радостью, а не с какими-либо э, слезами на глазах. Поэтому вопросы преемственности в этих учебных заведениях очень важны. Насколько в целом покращился начальный процесс благодаря вашему нового статусу? Трудно сказать еще, почему? Потому что мы только в октябре, вот буквально три месяца получили этот статус. Мы сегодня делаем большую реорганизацию в плане и педагогического состава, потому что коллектив увеличился, и детский коллектив увеличился. Много вопросов решать и бытового плана. Но я думаю, что результаты должны быть обязательно хорошие. Но, Виктория Валдамировна, ваши планы на мой бот? Еще вы хотите заработать? Такого ну, настільки масштабного, так, для того, щоб ось також продовжити а, ну, виводити цей, цей навчальний комплекс так, на новий рівень. На наступному тижні ми завершили роботу над другою темою, і з нового року ми починаємо працювати над третьою темою у співпраці з академією. Тема звучить так: управління загальноосвітньою школою як сучасна активна соціальна педагогічна система. Ця тема буде присвячена не лише управлінській діяльності школи, а також соціально-психологічній службі. Ми плануємо збільшити співпрацю з соціальними громадськими організаціями в нашому місті та області, тому що сьогодні на уроці ми повинні не лише виховувати, розвивати і навчати, а повинні давати такі знання, щоб учень вже розумів, де завтра і післязавтра він зможе застосувати ці знання. Урок не лише Спілкування учень, вчитель, але ще й батьки і громадські організації. Mm, Ця так, тема розрахована важливо. на два роки. Якщо раніше тема була на 4-3, то зараз за два роки ми повинні зробити те, що планується за 4. Так, ну, а взагалі, це я думаю, що обов'язково у вас все вийде, всі ваші плани обов'язково ну, здійсняться. Хотілось би взагалі такий новий рік, і хотілося б почути від вас якісь побажання, ну, тому що це завжди директори, так заступники, це як еліта нашого суспільства. Так і хочеться почути, що ви хочете побажати нашим херсонцям. В преддверии Нового года. Хочу прежде всего поздравить всех херсонцев с наступающими праздниками и пожелать мирного неба, пожелать творческих успехов, благополучия в семье, спокойствия, любви, веры и надежды. Почему? Потому что добро должно быть присуще каждому человеку. Такое. А я хочу побажать творчего натхнения, чтобы Новый рек начался новыми идеями, их втілением, Щоб в кожному серці пала вогник натхнення, мрій і щоб наші діти були нашим майбутнім. Дякую. Я хочу нагадати, що у нас у гостях була Страхічук Людмила Леонідівна, це директор навчально-виховного комплексу номер 15 та її заступник Борова Вікторія. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. А наш ранок триває. Дякую.